Всем привет, ребята, с вами Бобби Гейм, сегодня или Иван, или канал Ван. Сегодня я построил камин в Шикингане. Да, я обновил локалиста-версию. Вот сам камин, вот что в камине. Там наверху есть сундук, не знаю с чем. Сейчас я еще расскажу, что входило в этот камин. И в принципе все, что входило в этот камин. Всем пока-пока.